Мы готовились на эту игру, старались адаптироваться после прошлого поражения, где-то старались больше сыграть на больших, потому что у нас преимущество было. Вижу, подбор мы выиграли, где-то справились, В последней четверти только немного подсели, начался медленный баскетбол. А так по первой половине, я думаю, к нам не должно быть претензий, бежали. Все отработали в защите, И все из-за защитных действий, я считаю. На твой взгляд, кто из соперников, то есть Николаевцев вот, сегодня не, не сыграл, как вы ожидали, или вы не дали сыграть ему? Не, ну не сыграл Иванов, он у них лидер команды, который приносит ну, большую часть ну, очков вообще. Кто еще? Ну, они играли в свой, в принципе, баскетбол. Я смотрел Черкасы, они играли так же. Где-то нам... Мы были в этом преимуществе сильнее. Вот ваш прессинг, особенно на своей половине поля, не позволяли разыгрывать буквально голову, руки поднять, даже разыгрывающим задним Николаевцев. Вот кто здесь вот в частности ты за кого отвечал и как вы здесь управлялись? Ну, у меня был в первую очередь Денис Иванов, я за него отвечал. Ну, менялся Мусиенко где-то. Где-то я держал. Ну, у нас была защита, такая мы менялись там с первого по четвертый номер. В принципе, держал и больших, и маленьких. Мы на правильном пути нам нужно время просто. Очень мало времени было. То есть состав укомплектовался, продолжает комплектоваться, я вам скажу, больше. То есть каждый раз получается, что приходят новые люди. И... Очень мало времени. Американцы между собой еще не знакомы, да? Не, не знакомы. Почему? Знакомы просто вот у одного климатизация только-только вот заканчивается. Он приехал, это маршал Браун. То есть он пока еще ему тяжело адаптироваться. Те, кто приехал, он раньше приехал, вы видите, он показывает, он уже акклиматизировался, он показывает, человек в системе работает, он уже показывает тот баскетбол, который от него ждут. И 9 передач сегодняшних тому показатель. То есть он отдает пасы. Сегодня мне понравилась эта графа, очень хорошая, это 21 результативная передача. Это командный баскетбол, это то, что я хочу. Я не стараюсь, чтобы у меня был лидер, который забивал по 40 очков. Я хочу командный баскетбол, и сегодня он присутствовал. 21 результативная передача. 6 человек больше 10 очков, то есть это то, что я хочу. И хорошая защита. Да, мы провалили игру в нападении в кривом руке. 66 очков, сегодня 61. Мы на правильном пути, нам нужно немножко времени, чтобы э, сыграться. И э, ребята поняли, что от них хотят. Скажите, э, вот игроки, которые знакомые николаевца Буцкий, Горденко. они у вас насколько они ну, в основе и если вы видели и... да и... я стараюсь всем давать, я всем давать игровое время и нахождение их на площадке в первую очередь зависит от их э, действий в защите то есть у меня есть требования по защите они выполняют они играют если они не выполняют они не играют то есть вот смотрите Киртолус сегодня, сегодня да, ни одного очка с поля не забил его ни одного очка с поля не забил ему То есть это они выполнили установку, которая была перед игрой. Ну, я смотрю, у вас таких легких, их тоже не цепких людей хватает на периметр Пока не хватает, но я имею в виду, я еще хочу больше. Я хочу еще больше. Очень много моментов пропустили индивидуально, один-один. И Масиенко забивал нам очень такие обидные мечи и Кушниров сегодня отличную игру показал. Вот. Против него такие два бигмена работали, и он очень достойно выглядел сегодня. Вы сказали, что комплектация продолжается. На какие позиции еще планируют? Дописать? Я пока не хочу говорить, потому что у меня так получается, я как только скажу, это нарушается. Поэтому вы скоро узнаете, да. Сейчас многие говорят о подвесе Виталия Зотова. Будет ли в дальнейшем увеличиваться его игровое время и от чего это зависит? Это его работа в первую очередь, то есть прогресс, э -э, я его тоже вижу, наглядно вижу прогресс, ну, вот, ему надо э -э, адаптироваться, надо понять, что я хочу. Ну, вот, это интересный игрок, перспективный игрок с будущим. Ну, вот. У нас очень много работы впереди, По окончании сезона я готов буду сказать все. Я хочу сказать, что не в защите их проблема, мы забили всего лишь 2-3 очковых, ну, как бы, у нас много снайперов. Ну свободных, вот мы уже говорили на эту тему. Свободных-то бросков было мало, или с 9 метров там уже шли, mm -hmm. Это все такое. Ну где-то целенаправленно наверное. Ну да, где-то мы не доиграли комбинации, не вывели на свободных наших снайперов. Ну, проиграли еще подбор. Ну как бы все. Как ты считаешь, что у тебя сегодня получилось и в чем ты, что, скажем, мог прибавить против таких соперников, которые Надо как-то поувереннее быть. Пару раз пошел под их высоких легионеров, получил блокшоты. Но в следующий раз надо быть похитрее. Ну, а так, вроде, все. Антон, ты сегодня вышел в Ставку, отыграл а 29 минут. Рассчитывать, чувствую, что тренер на тебя будет рассчитывать, ты будешь дальше уходить в пятерки и получать такое большое количество игрового времени в Нет, тренер все время со мной разговаривает, говорит, что доверяет мне, но я стараюсь его не подводить. Судьи сегодня позволили играть жесткий баскетбол на грани фола. Вот. Ну, мы немножко оказались, видимо, не готовы, потому что не могли забить. Те моменты, которые даже мы выходили чистые на броски, на бросковые позиции, уже была боязнь атаковать почему-то сегодня. То ли это из-за того, что Будивельник с нами играл, но у нас очень низкая результативность сегодня с поля. Насколько забили на игре и на команды, и на его личной игре травма в предыдущем матче Ануфриева? Ну, Фреев сами видели по игре, из-за того, что опять же и голеностоп у него был подвернут, и с рукой проблема был сильный ушиб. Тем не менее, он нашел себе силы выйти. Спасибо ему огромное. Но процент реализации этих бросков уже ну, низкий был. 5-1, по-моему, бросил. 5-0. Вот. Ну, связано с травмой, потому что рука болела. Вот. Тем не менее, он помогал нам как мог. В целом, как бы хочу поблагодарить ребят, что, что нашли в себе силы переломить хутыры и начали доставать были. Ну, как бы некоторые моменты не позволили нам выиграть. Спасибо болельщикам за то, что они поддержали наш порыв. Такой. Вы сказали, что сегодня было позволено играть жесткий баскетбол. Надо понимать, соперники этим в первую очередь воспользовались. Сегодня обошлось без травм? Как там получилось? Сейчас, пока доктор будет разговаривать с игроками, посмотрим, может и микротравмы есть, но явных таких не было. Какие позиции вы еще планируете усилить? Ведутся ли переговоры? Ну, если вы видели по игре, то у нас есть проблема в позиции пятого номера, потому что мы проиграли щит сегодня. И Ануфриеву и Швецу, которые играют четвертыми номерами, полевыми больше. Ануфриева может третьего сыграть. Ему тяжело было бы бороться под кольцом. У нас в этом есть проблема. Мы как бы ищем, рассматриваем кандидатов. То есть только центральный, да? Ну, пока только центровой нам надо самую проблемную позицию сейчас закрыть.